Добрый день. Сегодня специалистами компании «Партия тепла» приступают к основной фазе монтажа камина. Вчера подготовлен был нами подиум. К сожалению, видео не могли снять, потому что очень шумно было. Вчера был подготовлен подиум, то есть полы будут подниматься еще вот на такой уровень. Дальше на этот подиум будет установлена каминная топка вот эта. За ней вот оставлен проем. То есть все это прорабатывалось еще на этапе проектирования дома. В этот проем будет установлен керамический дымоход. Это подиум под топку. Соответственно, топка сюда встанет, подключится в дымоход. Вокруг топки будет сформирована облицовка из полнотелого печного керамического кирпича. Топка, собственно, вот она. Данная топка имеет подвижную рамку, то есть после того, как будет сделан контур из кирпича, он будет обложен керамогранитными плитами, и подвижная рамка позволит адаптировать эту топку в нужный размер. Соответственно, при заливке плиты под этот дом была предусмотрена система подводки воздуха извне, то есть с улицы. Этот дом достаточно герметичный, то есть это газобетон, в нем будут теплые полы, много еще альтернативных источников тепла. Поэтому тут подводка воздуха абсолютно не лишняя будет. Когда ее делали, заложили выходной патрубок не совсем по оси дымохода, поэтому нам пришлось при монтаже вот этого подиума сделать подвижный воздуховод здесь, с тем, чтобы вывести его в нужную точку. Вот. Ну, собственно, сегодня мы как раз этим всем займемся. Начнем дымоход, поставим топку, начнем его подключать, кирпич укладывать. В общем, будем делать, дальше будем рассказывать дальше. Спасибо за внимание, обращайтесь в компанию «Партия тепла». Добрый день. Сегодня продолжаем монтаж очередного камина «Партия тепла». Смонтирована дымоудаляющая магистраль. Это керамическая дымоходная система. То есть внутри идет керамическая труба бежевая, дальше утеплитель базальтовый и керамитобетонная блоки. Такая труба идет строго вертикально, требует от себя фундаментального основания. Использована стальная топка. Подключение идет также стальными трубами. Ключевой момент, который многие не учитывают. Вот этот переход с металлической трубы на керамическую обязательно надевается сверху выходного патрубка из керамики через уплотнительный шнур, потому что разница коэффициентов тепловых расширений материала, если засунуть вот эту трубу внутрь керамического патрубка, приводит к тому, что его разрывает. Поэтому вот обязательно она снаружи и через уплотнительный шнур. Ну, собственно, сегодня мы выставили топку, часть дымохода смонтировали, она должна сохнуть, весь дымоход проармирован прутами арматурными. Вокруг топки, соответственно, будет вложена кирпичная облицовка, примерно на такую высоту. Облицовка делается из чернового кирпича, поэтому мы используем как лицевую сторону, так и заднюю, это не имеет никакого значения на данном этапе. Так как в дальнейшем здесь будет керамогранитная плитка такая. Пока еще не буду, дом пока кстати стоит, подойдет еще далеко. Ну, в общем, будем продолжать, будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Обращайтесь в компанию «Партия тепла». Добрый день. Сегодня специалистами компании «Партия тепла» завершен монтаж очередного камина. Здесь использована стальная каминная топка, керамический дымоход. Внешняя облицовка выполнена из керамического кирпича, который будет накапливать часть тепловой энергии, и впоследствии, даже после того, как горение в топке прекратится, металл остынет быстро, кирпич же еще какое-то время будет отдавать полезную тепловую энергию. Высота по просьбе заказчика сделана минимальная. Здесь сделан подиум на уровень чистого пола, поэтому понятно, что камин будет ниже, когда мы на полу поднимемся. Обкладываться эта поверхность будет керамогранитом, либо другой какой-то керамической плиткой. Поэтому везде оставлен зазор. Так как кирпичная кладка выполнена под последующую отделку,
здесь нет особых требований там, в качестве вот, кирпича, поэтому взять самый дешевый кирпич, там даже вот другой стороной кое-где стоит. Поэтому здесь необходимости делать что-то чистую нет. Главное ровно геометрически сделать контур, что собственно реализовано. Керамический дымоход использован немецкий, наверху на кровле стоит металлический короб. Многие, вот я видел, кто обкладывает кирпичом такие камины, они не оставляют вентиляционных зазоров, мотивируют это тем, что кирпич нагреется и тепло передастся. Все дело в том, что вентиляционные зазоры в конструкции внешнего короба вокруг топки, они делаются для того, чтобы охлаждалась именно поверхность топки, чтобы она не перегревалась, чтобы металл не повело, чтобы не лопнуло, если это чугунина и так далее. Поэтому здесь сделано отверстие для забора воздуха и для выхода воздуха. В данном случае каминная топка имеет замкнутую систему подачи воздуха на линию, то есть непосредственно в топочную камеру, и он забирается с улицы, то есть в плите положена магистраль воздушная, по которой воздух с улицы будет заходить в топку. Он не будет попадать в жилое пространство помещения, и воздух, который будет забираться вот отсюда, это просто будет циркуляция воздуха внутри помещения. Вот. Таким образом не будет сжигаться лишний кислород. Принципиально это не особо важно, но когда такая возможность есть, особенно в герметичном газобетонном доме, как здесь, то это имеет смысл делать. Я имею в виду сейчас подводку воздуха. Потому что когда герметичный дом, топке может не хватать воздуха, который в помещении, она будет засасывать его через вентиляционное отверстие, что, соответственно, будет вызывать задымление. Делали мы все это 4 дня, дом не закрыт еще, то есть потолки все открыты, здесь дует, он даже голос сел по итогу, потому что постоянный сквозняк. В итоге сделали. Все работает, сегодня дождемся заказчика и будем сдавать. Так что обращайтесь в компанию «Партия тепла». Спасибо за внимание.